Султан Мухамеджанов пошел на войну в 21 год. И сразу же в Сталинград. Вскоре он стал командующим роты. Мы шли против танков, не желая сдаваться. Тяжелое было время, когда приходилось бороться за каждую минуту жизни. С гранатой в руках мы шли на боевую технику. В итоге мы подорвали два танка и победили. Султан Мухамеджанов, несмотря на ранения, смог дать отпор врагам. Участник сражений на Украине, в Молдавии, Румынии, Болгарии, Югославии и Венгрии. Благодаря его заслугам флаг Советского Союза был воздвигнут над Берлином. После войны он продолжил свою воинскую службу и вернулся домой лишь в августе 46 -го года. Мы вот выросли на рассказах о Великой Отечественной войне нашего дедушки. Каждый год мы вот собираемся, празднуем этот праздник. И для нас это не просто традиция, не просто календарный день, но мы на самом деле каждый год переживаем вот вот его боль, его радость за этот день победы. И я очень рада, что вот наш дедушка жив, что он вот находится в таком бодром состоянии, и он именно своим примером вот в нашу жизнь несет для наших детей. Дай бог, они вырастут, вот это вот все поймут. Пример именно гражданского патриотизма. Султан Мухмеджанов в послевоенные годы работал в сфере финансов. Жену женой Рашиду они воспитали троих детей. Сейчас у них пять внуков и три правнука. Каждый гражданин Республики Казахстан должен быть патриотом своей страны и, если нужно, отдать жизнь за процветание и мир в своем государстве. Этот день они приближали как могли. День Великой Победы. Сегодня подвиг тех, кто воевал на полях войны, должен стать примером для молодого поколения. Для тех, чьи деды и прадеды ценой собственной жизни боролись за мир и свободу. Анастасия Гандекс Сагандык Сабитулы, Тульген Бесимбаев, Акпарат.